Не держи, сама ничего не делай. Я тебе роняю. Все, пусти себя. Пошло. Здесь неплохо. Здесь тоже. Все. Странно не скажешь, да? Слушай, так звездочку хотя бы не контроль. Молодец, немножко потерпеть. Ограничение по правой стороне, поясница держит. Прямо от таза по правой стороне идет вплоть до лопатки. На пятую Чувствую, да. Здесь уже попроще. Давай посмотрим динамику, как нас придает. Здесь неплохо. Движение есть. Наследство. Кстати, неплохо себе тело воспитало. Здесь немножко затухает, здесь уже движения нет у нас. Дыши. Ребра добрались. Терпимо? Угу. Поясницу сразу схватим, чтобы терпеть на уровне таза. Можно и старославянский переходить. Странно не скажешь, да? Ага. Дыши. Хорошо. Бесквадратная схватим. Дыши. Креститься немножко. Ножку раз. Молодец. Ну, двигаемся выше. Ручку сюда. Живы? Угу. Ощущение попроще здесь, да? Ага. Немножко потянем связочку. Все, отпусти себя. Пошло. Мягко? Угу. Давай лопатку проверим, как она себя чувствует. Хорошо. Живо? Угу. Все, отпусти. Угу. Смотри, лопаточку отпусти, пусть она гуляет как может. Угу. Здесь терпеть. Ручку. Дыши. Отпусти. Хорошо. Сейчас приподнимись. Вначале чуть было. Это так нормально. Так, норм? Угу. Стоп. Нет, Угу. поуже. Поуже. А это вот немножко себе вовнутрь. Вот так вот. Вот, отпускай полностью. И расслабляй. Пусть вот она вес имеет.
Расслабляется. Расслабь. Отпусти себя. Молодец. Жив? Угу. Отпускай голову, расслабляй. Хорошо, на спинку. Я кушай поставлю. Ага. Хорошо. Чем ты занималась, да? Тело нет послушное. Немножко надо освободить подключить. Вот, хорошо. Сейчас на трапецию немножко. Сейчас надо потерпеть. Живой? Держи мне руку и расслабь полностью. Вот, хорошо. Хорошо. Здесь попроще будет. Пускай. Хорошо. Расслабь. Движение посмотрим. Это не ограничено. Хорошо. Здесь неплохо. Здесь тоже все. Здесь отработаем. Ручку немножко сюда сместим. Так. Ни один волос не пострадал. Хорошо, и желчь. Раз. Это вернуться. Живот? Да. Ручку бей и расслабь. Я делаю движение. Отпускай плечи на контроле. Вставай еще с спиной, посмотрю тебя. Так, прям встать на пол. Нет, вообще на пол иди, вообще. Ну, пальчики хорошо стали. Здесь тоже напряжение будет. Расслабь ручки. Таз чуть вот так скручен, но не критично. Давай связочки потянем еще. Угу. Так, что надо? Руки за голову. Немножко потянем просто. Не держи, сама ничего не делай. Я тебе роняю. Все. Все, вставай. Ко мне лицом. Клоняем, повернули. Височком надави. Добавь. Хорошо. Надави. Хорошо. Раз. Немножко так связочку хотеть, не контроль. Молодец. Немножко потерпите. Хорошо. Все? Живой? Да. Не страшно? Нет, не страшно.